Как понять, что сгорел тен стиральной машины? Для этого вам необходимо запустить стиральную машину на программе стирки, поддерживающей температуру режим 60 градусов Цельсия. Затем по истечению 20-30 минут потрогать стекло люка в нижней части. Если оно холодное, то скорее всего тен вышел из строя. Друзья, подписывайтесь на мой полезный канал на YouTube для всей семьи. Каждый найдет для себя что-то интересное. Благодарю.